Здравствуйте! В эфире Абхазского телевидения еженедельная программа «Суть дела». Несколько дней осталось до начала учебного года в Абхазском государственном университете. Позади вступительные экзамены, но интерес к некоторым специальностям, который и без того был невысок в этом году, оказался крайне низким. Пришлось даже закрыть несколько специальностей. Обо всем об этом, а также о других проблемах системы высшего образования мы поговорим сегодня с проректором АГУ по учебной части Виктором Маландзе. Виктор Ильич, здравствуйте, рады вас видеть в нашей студии. Добрый день. Мне хотелось бы начать нашу беседу с результатов вступительных экзаменов, а для этого я предлагаю в начале нашего разговора посмотреть небольшой сюжет о том, как проходили вступительные экзамены в АГУ. В Абхазском государственном университете на сегодняшний день функционирует 8 факультетов. Это более 27 специальностей. Для поступления в вуз в этом году подано чуть больше 600 заявлений. Такие отделения, как химия, лесное хозяйство, и вовсе пришлось закрыть в связи с отсутствием желающих сюда поступить. В этом году большое количество выпускников школ предпочли поступать в российские вузы. Есть и те, кто вовсе решил не получать высшее образование. В АГУ предпочтение отдается таким специальностям, как юриспруденция, экономика, филология. Для абитуриентов этих направлений первые экзамены уже позади, но их результаты показали, что уровень подготовки абитуриентов в этом году низкий. В стенах университета устный экзамен сдавали абитуриенты отделений истории, экономики, агроинженерии и живописи. По словам проректора АГУ Виктора Маландзе, те, кто не смог поступить в этом году в университет, имеют возможность более тщательно подготовиться и прийти на следующий год. Кроме того, абитуриенты имеют возможность получить среднеспециальное образование в различных колледжах и техникумах и потом уже получить высшее образование в Абхазском государственном университете. Сария Смыр, Тимур Гугохия, Абхазское телевидение. Виктор Ильич, вот тенденция все та же, поступают, как и в предыдущие годы, на экономический, юридический факультет. Ну вот впервые, да, вы вынуждены закрыть не вот сразу две специальности. Это впервые за все послевоенные годы? Ну, к сожалению, не 2 специальности, а 5 специальностей. По итогам вступительных экзаменов мы вынуждены были закрыть 5 специальностей, кроме указанных уже в этом репортаже химии и лесное хозяйство. Мы в этом году не было набора на такую специальность, как менеджмент, якобы востребованные технические системы в агробизнесе, тоже очень нужная, необходимая специальность для Абхазии. И самое неприятное и удивительное то, что нам не удалось в этом году набрать на такую очень важную специальность, как преподавание абхазского языка в неабхазской школе. Получается, что через 4 года мы не сможем выпустить, естественно, выпускников, и в наши школы не придут преподаватели. Проблема же развития языка, сохранения языка, она приоритетная в нашей стране, поэтому мы уже сейчас, забегая несколько вперед, скажу, что в рамках абхазской филологии готовим специализацию, то есть чтобы в рамках этой специализации готовить учителей именно абхазского языка в неабхазских школах. За послевоенные годы это впервые вот вы вынуждены какие-то специальности закрыть? Нет, это не впервые, к сожалению, такая специальность, как химия, она у нас, к сожалению, нам удается набрать крайне редко, то есть там в 3-4 года осуществляем только один набор. Основная проблема нынешнего недобора в Абхазский госуниверситет, она связана с самыми низкими показателями выпуска средних школ. Пожалуй, за все послевоенные годы такого количества учащихся, да, выпущено было только 1806 выпускников школ. Связано это, понятно, с чем? Это общий демографический спад, который имеет место на всем постсоветском пространстве. Ну и в наших условиях еще и добавились последствия войны. Вот этот дефицит кадров как будете восполнять? Если говорить о педагогических специальностях, то здесь, конечно, мы из года в год слышим, что не хватает учителей в школах. С другой стороны, за послевоенные годы выпущено 4500 учителей самых разных направлений, самых разных профилей. Проблема заключается в другом. Проблема заключается в том, что многие из них не идут работать в школу.
1700 человек, выпускников АГУ, до сих пор не получили дипломы. Они должны отработать 2 года? Они должны отработать, те, кто не отработал, не идут в школы. Да. Это проблема очень серьезная, она комплексная, ее невозможно решить, там, скажем, школы самостоятельно не могут решить, или университет. Это должна быть государственная программа поддержки образования вообще, и вот в частности в свое время известно, неоднократно обсуждалась программа, которая была предложена Олегом Алексеевичем «Сельский учитель», и элементы, которые сегодня внедряются в школы, но все-таки здесь нужен более такой комплексный подход, который позволит, с одной стороны, решить проблему обеспечения кадрами школ, в первую очередь сельских школ, а с другой стороны поднимет престиж вообще учителя, преподавателя. Олег Угварамия неоднократно, выступая перед студентами, говорил о снижении уровня знаний не только абитуриентов, но и выпускников тоже. Что имеется в виду, если студент-пятикурсник плохо сдает выпускные экзамены? Тут возникает вопрос, каким-то образом он же дошел до 5-го курса. В борьбе за студента не страдает ли качество высшего образования? Конечно, в борьбе за студента в какой-то степени страдает качество. Но дело в том, что мы не доводим эту борьбу до абсурда, когда, студент абсолютно не отвечает, не осваивает необходимого минимума, и ему просто рисуют оценки. До этого мы не допускаем. К сожалению, к большому сожалению, нам приходится исключать из университета, оставлять на повторное обучение ежегодно достаточно большое количество студентов. Что касается выпускных экзаменов, здесь несколько моментов. В этом году у нас из выпуска был 710 выпускников, из них 3% не смогли сдать государственный экзамен. Если сравнивать с другими вузами, это относительно небольшой процент. Но в наших условиях мы, конечно, хотим получить результат стопроцентный, чтобы каждый наш выпускник был достаточно высокообразованным человеком. Причин здесь много, и кроются они, начинаются еще на входе, на приеме, с чего мы начали. Приходит слабый абитуриент, он поступает в вуз еле-еле, потом в течение всего периода обучения, которое иногда растягивается не на 4 и не на 5 лет, а на то и на 6-7 лет. В результате бывают сбои. У нас старшекурсники наши очень востребованы, и многие уже, обучаясь в университете, работают, устраиваются на работу, причем по самым разным направлениям. Среди них и экономисты, и юристы, и учителя идут работу в школу. Тяжело совмещать, и, соответственно, бывают сбои на госэкзаменах. Ему кажется, что он уже все знает, он уже сам преподает, а на госэкзамене он вдруг не показывает знания. Мы уже немного коснулись проблем и связи школы и университета, поэтому я сейчас хотела бы вам показать сюжет о сельской школе. Потом мы продолжили с вами беседу. Хорошо. Тигран Мнацаканян, специалист по прикладной математике, один из немногих выпускников АГУ, который после окончания вуза решил пойти работать в школу, причем в сельскую. Уже 3 года он преподает в Верхнеишерской школе номер 1 математику и геометрию. Такими кадрами особенно дорожать не только в этом учебном заведении. Во многих школах ощущается нехватка учителей, математиков. Я живу на АГУ-месте, и приходится ездить сюда, в Эшеру. Есть, конечно, сложности с дорогой, но справляемся как-то. В сельскую школу пошел, чтобы поддержать сельских детей. Я сам в сельской школе учился и знаю, что это такое. Если раньше здесь обучалось около 100 детей, то в этом году их всего 18. Это те, кто по разным причинам не смог перейти учиться в городские учебные заведения. Здание школы, конечно же, нуждается в ремонте, но это не основная проблема. Самое главное – нехватка учителей. В этом году в школе нет преподавателя по географии, и есть вероятность, что в будущем году будет исключен еще один предмет из списка обязательных общеобразовательных дисциплин. С географией, конечно же, у нас проблема. И в прошлом году мы просто заменяли географию, у нас не было географа. И выбирают дети те специальности, по которым они уже проходят. Учащиеся этой школы, как и все выпускники, несмотря на трудности, готовятся стать абитуриентами. Я в 10 классе хочу поступить на программиста. А этих знаний, которые вы сейчас в школе вам дают, ты думаешь, достаточно? Недостаточно. Я хочу пойти на дополнительные занятия с 11 класса.
Учителя и директор школы делают все возможное, чтобы сохранить школу. Так в коридоре школы красуются награды и грамоты учащихся, победителей различных республиканских конкурсов. Ребята стараются, пытаются, и несмотря на то, что ребят немного в нашей школе, но, однако, медали золотые, можно сказать, по району больше всех взяли в прошлом году. Верхнеиширская школа – это одна из множества районных учебных заведений. Ситуация здесь не самая худшая. Ведь есть школы, в которых дети лишены возможности проходить несколько важных дисциплин. При этом закрыть подобное заведение значит лишить этих учеников возможности получить хоть какое-нибудь среднее образование. Виктор Ильич, я не зря показала именно сельскую школу, потому что выпускники таких школ тоже являются вашими абитуриентами, поступают в АГУ. С одной стороны, есть одна проблема. Ослабла, мне кажется, связь школы с университетом. С другой стороны, слабо подготовленные абитуриенты, которые могут на некоторые специальности поступить по собеседованию в АГУ. Так же? Есть же такие? Нет. И идут работать в школу. Чтобы закрыть тему собеседованием, скажу следующее. Собеседование – это всего лишь форма вступительных испытаний. Она может быть, как известно, разная. Может быть письменный экзамен, может быть устный экзамен, может быть тестирование, а может быть собеседование. В частности, собеседование, оно, на мой взгляд, оно достаточно эффективно, потому что когда преподаватель, экзаменатор и экзаменующийся, смотря в лицо друг другу, обмениваются информацией, всегда можно узнать не только то, что знает данный абитуриент, но и выявить его способности. Поэтому это форма. Но, к сожалению, мнение, которое высказали вы, оно сегодня превалирует в нашем обществе. Ну, а почему тогда существуют экзамены и собеседования, если это одно и то же? Кажется, что собеседование – это некая легкая форма поступления в вуз. Ничего подобного. Но сложилось такое мнение. И именно в силу того, что сложилось такое мнение, мы в этом году полностью отказались от собеседования. Потому что молодые люди считают, что ой, там собеседование, готовиться не надо, я и так поступлю. К сожалению, возвращаясь снова к приемным экзаменам, должны отметить, что 1/3 абитуриентов, поступающих в наш вуз в этом году, получила неудовлетворительные оценки. Это очень низкий показатель. И здесь не могу не сказать еще об одной проблеме. Проблема школы, она общеизвестна. Скажите, а знания, которые дает школа, достаточны для Вы поступления знаете в как? вуз? Я скажу следующее. Дело в том, что для поступления в вуз программы для поступающих в вуз основаны на школьной программе. Другое дело, что, к сожалению, школы сегодня не дают всех тех знаний, которые они должны давать. Проблемы школы – это и проблемы университета. Поэтому должен сказать, что мы никогда не прекращали взаимодействовать с нашими школами, вообще с системой среднего образования. И есть самые разные формы взаимодействия. Наш выпускник, он был распределен в эту школу, работает в этой школе. Это редкий пример, конечно. Это не редкий пример. Я могу вам сказать, что очень много ребят сегодня, девчат, молодых выпускников работают. Только в этом году мы 129 человек направили в школы, причем большинство из них в сельские школы. Сейчас в 2012 году Олег Алексеевич разработал ряд предложений Министерства образования по взаимодействию. К сожалению, не все удается сегодня, конечно, делать. Студенты проходят практику в школах. Университет регулярно проводит профориентационную работу в школах. Я должен сказать, что большинство сегодня, подавляющее большинство учителей школ, это наши выпускники. При Абхазском университете находится республиканский центр повышения квалификации. То есть взаимодействие оно есть. К сожалению, наверное, пока его недостаточно, и может быть оно не столь эффективно. Но даже по приему снова мы упираемся в прием. В этом году по линии Министерства образования в адрес АГУ была направлена заявка на целевой прием. 56 человек,
рекомендованных Министерством образования, были, зачислены в наш университет. Другое направление – победители республиканской олимпиады, которая вообще-то проводилась как республиканская олимпиада Министерства образования Республики Абхазия и Абхазского университета. Победители этой олимпиады без экзаменов были зачислены в наш университет, и надеюсь, что они станут достойными. А сколько таких студентов? Вот в этом году 8 победителей олимпиад и 4 призера олимпиады были зачислены в университет без экзаменов, так как они продемонстрировали хорошие знания в период А вот олимпиады. Скажите, пожалуйста, вот вы уже кое-что уже рассказали, но как вы думаете, какие преобразования еще нам необходимы в виде достижений экономического роста связывают с развитием образования и, в частности, с системой высшего образования? Вы знаете, вопрос такой, которым сегодня задается любое общество. Мы считаем, что и все эти годы активно занимаемся тем, чтобы сохранить фундаментальность образования. Только человек, имеющий фундаментальные знания, он будет умело ориентироваться в том потоке информации, который сегодня обрушивается на любого молодого человека, начиная с момента его рождения и тем более уже в школьные и студенческие годы. Поэтому вот эти вот два направления. С одной стороны, не надо изучать глубоко математику. Зачем бухгалтеру знать математику высшую? Его можно научить пользоваться 1С бухгалтерией, он будет сидеть на компьютере, только нажимать на кнопочки. Но этот человек окажется в меняющейся ситуации абсолютно не приспособленный и не способный решать какие-то более серьезные аналитические задачи. В общем, вы за классическую систему? Я за классическую систему. Конечно, ее нужно совершенствовать, конечно, нужно использовать те достижения науки и техники, которые сегодня есть, но школа и вуз, по крайней мере, на уровне бакалавриата, первой ступени высшего образования, должен давать фундаментальные знания. Еще один сюжет я предлагаю вашему вниманию, потом мы продолжим беседу. Как раз поговорим о сотрудничестве университета. Конференции – один из способов повышения уровня знаний студентов и преподавателей. Международная организация «Иархис» включает в себя около 500 членов по всему миру. Это преподаватели различных вузов со всего мира. В течение года в рамках этой организации проводятся различные конференции. Темы их разнообразные – от менеджмента и IT-технологий до истории и экономики. «Иархис» – это программа для научных исследований. Мы проводим международные научные конференции в различных странах мира, в которых принимают участие профессора и студенты со многих стран мира. Люди делятся там опытом, и во время проведения данных конференций образуются различные связи с различными университетами мира. Хардев Шарма – один из руководителей организации «Иархис». Кроме того, он преподает литературу в Раджастханском университете Индии. Несколько дней назад он прибыл в Абхазию с целью налаживания контактов. Опыт, набирающий популярность индийской системы высшего образования, а также знания других членов организации «Иархис», Хардев Шарма считает весьма полезным и для наших студентов и преподавателей. Тут более традициональные люди, вот как в Индии. Ему понравились здешние традиции, он видит то, что люди не теряют своих традиций и своей культуры в Абхазии. Хардев Шарма надеется на организацию здесь, в Абхазии, конференции зимой этого года. АГУ заключил немало договоров с различными вузами России и зарубежными. Что дают эти соглашения и как они работают? Работают ли они вообще? Прежде чем к сотрудничеству перейти по поводу этого сюжета, во-первых, жаль, что он не побывал в Абхазском университете, мы бы могли поделиться своим опытом. Что касается сотрудничества, я могу вам абсолютно однозначно сказать о том, что в разные периоды это сотрудничество играло разную роль. Был, вы знаете, очень тяжелый период выживания, когда и наша страна, и наш университет выживали в тяжелейших послевоенных условиях. Когда не было, самое главное, не было
мы находились в изоляции, в первую очередь информационной изоляции. И тогда наши вузы-партнеры, оказав нам очень существенную помощь, позволили сохраниться университету, оказывая нам и методическую помощь, и приезжали сюда лучшие профессора, читали лекции, брали наших выпускников в аспирантуру, принимали наших преподавателей на повышение квалификации, на стажировки. Наши сотрудники защищали диссертации в специализированных советах этих вузов. Просто я благодарен всем нашим партнерам, которые оказывали и продолжают оказывать нам помощь. Я могу назвать несколько десятков вузов, с которыми у нас заключены договоры, и с которыми работаем. Ну, вот первый вуз, с которыми вы начали. Первый вуз, с которого мы начали, это, конечно, МГУ. Именно по инициативе Виктора Антоновича Садовничева наш вуз был принят в Евразийскую ассоциацию университета. Я не хочу сейчас никого пиарить, не надо, тем более Олегу Алексеевичу, но должен это все-таки благодаря его заслугам. Я должен все-таки сказать, и мы должны об этом говорить, мы должны знать, чьими усилиями, чьим авторитетом. Это, конечно, авторитет Олега Алексеевича. Это Институт международных отношений, с которыми у нас лучшие вузы России. Контакты. Это 14 профессоров этого вуза приезжали и читали лекции нашим студентам-международникам. Это ряд вузов Санкт-Петербурга. Практически все федеральные вузы, ну, пожалуй, за исключением Крымского, который совсем недавно организован, у нас есть договоры о сотрудничестве. Вот буквально на днях к нам приедет академик Гительзон. Он являлся инициатором заключения договора между Сибирским федеральным университетом и нашим университетом. И вот он 10 числа будет в Абхазии и прочитает очередной цикл лекций нашим студентам. Сотрудничество развивается. Оно развивается, и оно, без сомнения, дает очень серьезные результаты. В современном мире каждый вуз обладает некой своей наиболее значимой каким-то направлением, да, и вот это вот, когда есть возможность знакомиться с этим опытом, и тем более этот опыт переносить на свою почву, на почву нашего вуза, это очень важно. А сколько студентов ежегодно по обмену наших студентов вот в российских вузах? Вы знаете, я сейчас боюсь даже назвать цифру, но достаточно много. Кто эти студенты, которые вот имеют возможность поступить в Россию? Это любой хороший студент, который, значит, отлично завершил обучение. Вот в этом же году в Институте информационных технологий закончил магистратуру наш выпускник, который после нашего вуза уехал на красный диплом. Это не только обмен студентами, это научные конференции совместные. Я бы хотел, чтобы наши зрители услышали, что когда мы говорим, что мы заключаем договор, это не просто поставленная галочка, а это за этим идет конкретная работа по самым разным направлениям. И завершая беседу, Виктор Ильич, я хочу задать вам последний вопрос. Есть такая известная фраза Олега Алексеевича о том, что образование должно стать национальной идеей. Как вы думаете, как этого достичь? Ну, я полностью разделяю это мнение Олега Алексеевича, причем Олег Алексеевич это сказал не сейчас, это прозвучало более 10 лет назад, и сегодня, если вы откроете газету Абхазского университета, там наверху это лозунг Абхазского университета. Только образованное общество, хорошо образованное общество может достичь и определенных результатов. На мой взгляд, только образование сегодня может объединить наш народ. Мы знаем, что, к сожалению, да, в
существуют определенные политические противоречия внутри нашего общества. Студенческая молодежь – это наиболее активная часть общества. И когда в стране происходят политические события, не отражаться на студенчество, это просто это невозможно. Вы знаете, какое значение образованию сегодня придается в России? То, что сегодня происходят реформы в России образования, удачные и неудачные, это уже второй вопрос. Другой вопрос, что руководство страны постоянно контролирует этот. Первые лица страны бывают всегда показывают в различных вузах, они посещают, они заявляют о необходимости поднятия уровня образования. Я думаю, что именно образование – это тот стержень, вокруг которого наше общество будет объединяться и будет достигать результатов. Есть надежда, по вашим словам, что это может стать национальной идеей? Не надежда, у меня уверенность в этом, что это так и будет. Виктор Ильич, спасибо вам большое, что нашли время прийти к нам. У меня на этом все. Я хочу поблагодарить вас за приглашение, во-первых. Я, к сожалению, за такое короткое невозможно обсудить все вопросы, касающиеся проблем образования. Их действительно много. И вопрос непрерывности образования, и вопрос, связанный с организации образования, и вопросы качества образования, от чего они зависят и что нужно сделать для этого. Очень серьезные и комплексные вопросы. Но я уверен, что в обществе будут востребованы эти дискуссии, которые мы всегда открыты, мы готовы говорить, мы готовы рассказывать о том, что делает университет для того, чтобы образование в нашей стране кардинально улучшилось, скажем так. Спасибо вам большое. Спасибо. А нашим телезрителям я напоминаю, что мы говорили о проблемах высшего образования. У нас в гостях был проректор АГУ по учебной части Виктор Маландзе. Я прощаюсь с вами до следующей недели.